Здравствуйте, меня зовут Наталья, мне 49 лет, я из города Ставрополя. Сейчас я прохожу очистки организма, начала я с детокса, продолжила парашилдом, потом коловада и заключительная программа у меня «Здоровый кишечник». В общем, какие результаты я получила на этих программах. Значит, у меня ушла первая печеночная пигментация на руках в области груди. Потом я мучилась отеками квинки за 6 лет, у меня 12 отеков квинки. И на программах у меня полностью исчез аллергический кашель. Я парикмахер по профессии, и уже красить, работать с препаратами, с химическими препаратами было невозможно, потому что меня душил такой трахеидный сухой аллергический кашель. Вот. Нормализовалась у меня работа кишечника. Эта проблема была с 22 лет. Ушел полностью по гинекологии кандидоз, с которым я промучилась 30 с лишним лет. Папилломы на теле начали появляться, они у меня тоже полностью исчезли. Состояние очень такое бодрое. Просыпаюсь утром легко, без всяких тяжестей. Перестали болеть руки, перестали болеть ноги. Это у меня профессиональное заболевание. Ушла полностью отечность со всего тела, начиная с лица и заканчивая ногами. Вот. Ну, такие у меня результаты и чувство легкости, чувство, конечно, радости. Я желаю всем проходить эти программы, они действительно работают, они работают на 100%, бояться их не надо, надо брать и проходить. Я желаю всем здоровья, будьте здоровы и обязательно оздоравливайтесь. Делайте профилактику и будет вам счастье. Всех благ вам, до свидания.